позывной рупор. Я как член с 1992 -го года. И когда я пришел в организацию в 1992 году, решили, как бы какой-то у нас там псевдо это называется. И решили, у меня голос очень громкий голос, ну действительно, и решили сначала изначально рупор нации мол, типа, и так оно нации ушло, а рупор таки остался. Вот с 92 -го года, где я не бывал, везде мне знают, как рупора. Там и водяное было. В основном я бывал, это шахта Бутовка. Как сказал один мой товарищ, это кусочек ада на земле. О, нам просто посчастливилось просто ну, живыми остаться. Вот и все. Там, ну, там нет такого места, где бы оно не простреливалось, или еще пятое, десятое. моментов много было. У меня 23 февраля, второй день рождения, ну, практически, потому как мы въезжали в шахту, а у меня перчатки волонтерские, кожаные, как раз перед этим. Спасли практически жизнь. Вот как скажи, вот и, и я их положил, короче, в, ну, сюда на переднее сиде, Я спереди сидел возле водителя. И я нагинаюсь, они сзади упали. Я нагинаюсь в этот момент 762, прямо мне в голову должна была попасть. Меня же обдало. Мы начали вылетать же с этой машины. Нет, короче, нас там обстреляли. Потом уже смотрели пуля между подголовниками и сидушкой. Но самое интересное не в этом. Когда я там на пол там домой звонил, оказывается, в этот момент мой друг, вот он три месяца собирался с ракоусты в церкви за меня заказать. А тут ему что-то стукнуло именно вот в этот день, всех в этой церкви в Полтаве как раз молитва в этот момент шла. Я когда в отпуск приехал, когда вот уже рассказал эту, эту историю, меня там и в книгу записали, они как чудо расценили это все. Я, например, моя жена считает меня там героем, все, я себе таковым не считаю, я говорю, я такого не есть, я делаю свою работу, не более того, все. Точка. Мне сам Бог велел здесь находиться, мне, моим товарищам. Вот. Поэтому это у нас есть. И поэтому мы не уйдем отсюда, потому что это наша земля. Тем более Полтава, моя родина, недалеко отсюда. Они так уже 7 часов езды на маршрутке, на машине того быстрее. То есть фронт довольно рядом. А здесь ну, мордор. Я не хочу, чтобы... Там люди, я приезжаю, ну, люди живут. Хорошо, что они... Многие, что война где-то далеко. Так пусть и остается.